Всем привет! Сегодня для клиента из города Красногорск мы приготовили эпоксидные грунт-эмали стойкий к СОЖ для покраски токарного станка. Эпоксидные грунт-эмали. Цвета по каталогу RAL 9016 1 литр и 5018 2 литра. Эмали перелиты в пластиковые емкости для более надежной доставки до города заказчика. В комплекте отвердитель на весь объем и дополнительный клиент заказал разбавитель для эмалей. Если вам также нужны эмали для покраски вашего оборудования, подписывайтесь на мой YouTube и Telegram канал. Все контакты есть в описании к этому видео.